الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء. النكرة المعرفة. То есть здесь пойдет речь о том, что такое накира и что такое аль-ма'рифа. И то есть Ибн Малик говорит النكرة المعرفة. И шейх Мухаммад внизу таликат, то есть он объяснил, привел основу, то есть аль-накира, какой у него смысл основной в люга, и также аль-ма'рифа, то есть кто хочет, чтобы вернуться, там ничего труда нет. И думали, говорит, накиратун кабилу аль мудоф и мудоф ли. Накиратун кабилу аль муассира ау ваки'ан мавки'ан ма кад закира. Здесь пойдет речь, то есть здесь Ибн Малик изначально сделал, то есть определение, что такое накира, сказав кабилу аль муассиран. Да, то есть это определение. То есть что такое накира? Это исмун, то есть это, да, то есть это куллу исмин якбалу аль ва туассиру фихи тариф. То есть это аль туассиру фихи тариф. Почему? Потому что есть асма, которые принимают аль, да, как, например, аль-Хасан, аль-Аббас, то есть и подобное. Но то есть этот аль, то есть не делает тассирует тариф. Почему? Потому что этот исм муарраф биль аламия, то есть он этот и так, то есть причина, по которой арабы туда заводят аль, нам не очень интересно. И ау вака мака зукер, то есть мака зукер, а это исм, который принимает аль, который, то есть мака зукер, ма, вот это возвращается на вот этот исм, который принимает в свою очередь аль, в котором вот это в свою очередь аль туассиру тариф. А это в данном случае речь идет про зу. Зу, если он мудоф или накира. То есть когда идофа тут таксис, не идофа, тут тариф, сейчас это все иншаллах придет. И Ибн Малик говорит, Ибн Акиль, النكرة ما يقبل ال وتؤثر فيه تعريف أو يقع موقع ما يقبل ال. То есть и шейх Мухаммад внизу указал то, что некоторые как бы не согласились с Ибн Малик в этом вопросе, то есть и сказали то, что туда халь не входит, там и сказали, но это, то есть шейх Мухаммад оправдал Ибн Малика, сказав то, что то есть, этот ахтират на него неправильно. Почему? Потому что халь не принимает аль только из-за того, что это слово, то есть в данном случае халь, но само по себе, в основном, как, например, джаа зайдун рокибан, да, не принимает здесь аль, но почему он это слово здесь не принимает аль? Из-за того, что он стал халь. Но само по себе слово рокиб принимает аль или нет? Принимает. Поэтому, то есть он вот с этой стороны говорит, النكرة ما يقبل аль وتؤثر فيه التعريف أو يقع موقع ما يقبل аль. ومثال ما يقبل аль وتؤثر فيه التعريف رجل. Да? فتقول الرجل واحترز بقوله وتؤثر فيه التعريف مما يقبل ال ولا تؤثر فيه التعريف كعباس علما. То есть علما حال كعباس حال كونه علما. Если вы, то есть Аббас это сама по себе сыга мубалига, но взяли это слово и сделали его как алям на какого-то, то есть личность, на какого-то человека, как Ахмад или Язид, или то есть подобные, да. То есть Аббас, да. Файнака такуль фихи аль-Аббас и аль-Хасан и так далее. Почему? Потому что Хасан в основе цифра мушаббаха. فتدخل عليه آل, да, تدخل عليه آل, آل здесь مفعول به لتدخل عليه آل.
عامل تدخله فاعل صح. فعل ضمير مستتر وجوب تقديره أنت تدخل أنت وتدخل عليه آل لكنها لم تؤثر возвращается на аль, потому что аль-муаннас. كل الحروف مؤنثة, كل الحروف المعاني مؤنثة, لكنها تسأل لا تؤثر. فعل ضمير مستتر جواز تقديره هي, возвращается на аль, لكنها لا تؤثر فيه التعريفيه في العباس لأنه معرفة قبل دخولها عليها, то есть аль, до того, как аль зайдет до него. Если это учитывать то, что Аббас, мы разговариваем, то есть об этом слове, то есть будучи, то есть халякавнихи аляман. Но если разговаривать о нем как с Игой Мубалига, то есть там, например, Зайдун Аббас, Муктада Хабар. То есть Аббас здесь накера. И то есть если на него завести аль, то есть он как Зайдун Аль-Аббас. Также Муктада Хабар, но Хабар здесь сам муарраф, то есть и арабы делают, то есть заводят, то есть делают хабар ма'рифатан бисабабин ма. И одна из причин это хасар. Хасар от-таукид. Как, например, посланник Аллаха алейхиссалям сказал, но хасар, то есть джумля, которая несет в себе ма'на хасар, как об этом объяснил Ибн Дакик фи Ихкам аль-Ахкам, то есть основу у нее то, что ее нужно понимать как хасар, то есть хасар мутлик, если не придет далиль, который уведет с этой основы. То есть далиль на это, например, хадис от Ибн Аббаса, то что Ибн Аббас, он означает, то есть опираясь на хадис иннама рибау фин насиа, он так понял, то есть он так и понял, и поэтому он разрешал риба аль-фадль, опираясь на ляз, то, что, то есть посланник Аллаха алейхиссалям сказал иннама риба фин насиа или насиа. То есть в этот, как он называется, не сразу отдавать деньги, как, например, если, то есть я у тебя покупаю, например, деньги за день, как доллары за гинеи, то есть он не имеет права платить, и через 5 минут, то есть ты ему отдаешь доллар, а он тебе через 5-10 минут, то есть 20 минут приносит, нет, то есть это должно быть эфемеджис и ядан бияд. Но можно в нем аль-фадль, потому что джинс яхталиф, это гинеи, а это доллары, но то есть эфемеджис и ядан бияд, а он понял то, что можно, то есть риба аль-фадль, это как, например, если доллары за доллары, я покупаю у тебя $100 за 120, например, или то есть золото, например, или финики, вот как вот, да, то есть там был случай, у меня 2 килограмма плохих чуть-чуть фиников, да, а 2 килограмма хороших, и цена твоих фиников килограмм хороших такая же, как моя цена 2, то есть мы не имеем права взять, то есть если я отдаю свои 2 килограмма, нет, то есть это риба, называется риба аль-фадль. То есть, и какой далиль, то, что Ибн Аббас понял из этого, то, что основа здесь, то есть аль-хаср. Не вопрос о том, что Ибн Аббас, то есть до него не дошли другие хадисы, то, что если он так понял, то говорит о том, то, что эти альфас, то, что у него основа, то, что нужно понимать вот таким образом, и пришла к Ибн Аббасу, то, что он вернулся за этому мнению. Потом, то, что, то есть, далиль, то, что, и тоже самое привел аяты, где, то есть, Всевышний Аллах, посланник Аллаха, говорит, иннама анта мунзир. То есть, описывает посланник Аллаха, иннама анта мунзир, то есть, здесь
то есть аль-хаср в отношении посланника Аллаха алейхиссалям фин-назар, то есть анта, то есть ла тастати ша'ан илля аль-инзар, то есть ма анта илля мунзир. Это же не так, то есть посланник Аллаха алейхиссалям описан другими сифатами, и аль-башара, то есть и так далее, то есть очень не характеризуется, то есть и одним только то, что, то есть он и то, что он последний пророк, поэтому, то есть аль-хаср у него основа, то, что он то есть хаср мутлик, если только не придет далее, который уведет с этой основы. Точно так же, как посланник Аллаха алейхиссалям сказал, аль-хаджу арафа, мубтадах хабр, то есть и хабр здесь муарраф, да, араф это же алям, это, вот эта гора, поэтому, то есть, но понятное же дело, то, что билиджма хадж не ограничивается только с этой, то есть, что ты только арафа сделал и все. То есть здесь в этом хадисе аль-хаджу арафа, то, что хадж это вот только арафа надо сделать и все. Больше ничего там не делается. А билиджма, то, что это не так. Поэтому хаср несет в себе, то есть вот эту основу, это только не приведет то, что уведет ее в эту основу. А для чего тогда это ли танби? Но танби и таукид, то есть остается то, что арафа, например, одна из серьезнейших, то есть арканов и так далее, то есть, которые необходимо сделать, и которые, то есть этим это, то есть одна из больших необходимостей, которые, то есть которым хадж описан. И то же самое, тоже посланник Аллаха мунзир, то есть это одна из серьезнейших описаний в отношении посланника Аллаха алейхиссалям. То есть يقبل ألت لأنه مارن كله ومثال ما وقع موقع ما يقبل ألت ومثال ما وقع موقع ذي يحل محل اللي يقوم مقامه ما وقع موقع ما يقبل ألت ذو التي بمعنى صاحب но если то есть ذو مضاف إلى نكرة как ذو مال. Почему? Потому что, то есть, если мудофан илейхи накера, то алидофа эзихи тактадит таксис, валя тактадит тариф. И поэтому, то есть, аллати биману сахиб, да, то есть, нозу, который биману сахиб, да, то есть, который в свою очередь минасмай хамса. Наху джаани зу малин. Ай сахиб, то есть, вамисаль мавака, то есть, صاحب, то есть зу вот это вакаат маука сахиб. Основа джумли, то есть сахибу маль, джаани сахибу малин. Сахиб же принимает аль, а зу не принимает аль. Но зу вакаат маука маяквалю аль, ва хуа сахиб. Мафум? Или мантук? ذو ناكرة وهي لا تقبل آل لكنها واقعة موقع صاحب وصاحب يقبل آل نحو الصاحب. Ничего трудного здесь нет. Альфи вообще, как мы говорили, это для начинающих, то есть для начинающих, то для проблем. Поэтому, то есть тут как говорится, легкотня. Сейчас пойдет речь про аль-ма'рифа. Вагайру ай гайру накира. Вагайру ма'рифатун кахум вагайру ма'рифатун кахум вази вахинд вабни валь-гулами валь-лази. То есть вагайру ма'рифатун кахум вази, он сейчас начинает Ибн Малик перечислять, то есть аль-ма'ариф, то есть они бывают 6 видов, и вот здесь все 6 он их перечислил, да? Вагайруху ма'рифатун, вагайру накира ма'рифа, да? То есть кахум, дамир гум, каф литашбир, литамсиль, кахум вази, зи исму шара, хазихи, зи это ахаду лугат, то есть есть хазихи, ха вот это литанбир. То есть литанби, она изначально не является составляющей. То есть говорится зи, говорится хи, зиги.
и говорится просто зи. И поэтому вот то, что здесь говорит ди. Ди, то есть они вместо з здесь д всегда говорят. Потому что тяжело язык вытаскивать проблемы. Шейх Аллах, помнишь, тоже рассказал мне. Вместо сумма говорят всегда. Сумма. И в основном говорит ди. Ди, то есть зи, можно сказать. Зи бекамы, или да. Да это за. Это люга, минвигатно просто, они здесь вместо да говорят. وغيره معرفة كهم وذي وهند هند почему с фатхой؟ مجرور بأي شيء. نعم. И он этот ممنوع من الصرف. العجمة العلمية والعجمة كهم وذي وهند وابني ابني وابني والغلامي то есть аль это то есть только والذي сейчас он здесь но он здесь единственное что Ибн Малик не перечислил то есть здесь вот эти аль-маариф то есть тартиб то есть у них есть тартиб кто из них сильнее кто из них слабее и поэтому дело в том что а'рафуль маариф это лавзуль джаляля лавзуль джаляля мин а'раф то есть Аллах من أعرف المعارف على الإطلاق после него то есть егошний то есть самый сильный потом после него идет имена то есть Ар-Рахман то есть Ар-Рахим идет там халяф некоторые сравняют то что дамир сильнее фит-тариф чем то есть чем Кахум Вази Вахинда Хинда это Алям Вахинда Вабни, то есть это мудов. То есть здесь он указал Ибн Малик Гум Дамаир. Зи Асмау Лишара. Хинд Алям. То есть это каждый из них Марифа. Вабни Мудофун. Но то есть он да, Мудов или Марифа. Почему даже Яль Мутакалим Дамир, а он Муарраф. Аль-Гулям, то есть это Аль-Мухалли би-Аль, и Валлади Исм Маусуль. Может, если Ибн Малик специально так расставил, может, его мнение... Не. Он так, это из забыто. Даруту Шар. Там это... 100% нет. Ай, غير النكرة المعرفة وهي ستة أقسام. المدمر то есть аль-мудмар это дамир. Дамир называется, его называют дамир, называют мудмар. Это, то есть, когда говорят мудмар, имеется в виду дамир. Аль-мудмар кахум, васм шара кази, валь-алям кахинд, валь-мухалла би-алиф аллам, каль-гулам, валь-мавсулу каллади, вама удифа иля вахид минха кабни. وسنتكلم على هذه الأقسام. То есть, мы сейчас поговорим, то есть относительно этих более подробно. То есть мы узнаем, что то есть, прошли накира, прошли аль-марифа, и сейчас, иншаллах, перейдем на то есть, подробно аль-маариф, то есть какие они бывают. И первое, о чем начал Ибн Малик, ад-дамаир. То есть почему, вот здесь он уже начал по тартибу уже опираясь на то, что дамаир, то есть они мин аква аль-маариф. То есть ба'д лавз-аль-джалаль. То есть, ну это понятно. Фамали зи гайбатин худури ка анта вахва сами биддамири. Фамали зи гайбатин худури. То есть фамали зи гайбатин. Зи здесь уже минасмаль хамса. Зу гайба. Здесь уже Ибн Малик начинает, то есть здесь он перечисляет ад-дамаир и упомянул, то есть два, то есть раздела с той стороны, то что дамаир не бывает, то есть делится на дамаир гайб, а это гунна, то есть это как это называется, третье слово, по-русски третье слово, третье лицо, и аль-худур это, то есть
дамайр лиль-хатаб, то есть, который, да, анта, антум, антумный и так далее. То есть здесь раздел, то есть дамайр у них, то есть аксам, то есть у них, они делятся на много подразделений. То есть с разных сторон на многие из подразделений. То есть со стороны, то есть говорит, ад-дамайр бихасаби мадлюлихи, она указывает на дамайр, то есть который установлен литакаллюм, лиль-хатаб и лиль-гаиб. То есть такаллюм это ана, нахну и все. Да. То есть лиль-хатаб это их много, и лиль-гаиб тоже их что немало. И также Ибн Малик упомянул, что дамайр бывает аль-бариза и аль-мустатир, то есть и аль-бариза бывает муттасиль и мунфасиль, и аль-мустатир, то есть дамир мустатир бывает мустатир вуджубан и мустатир джавазан. То есть и вот эти все моменты Ибн Малик иншаллах затронет. И Ибн Акиль говорит, юширу иля юширу, то есть Ибн Малик. Да, мы бейт разобрали или что-то, не помню. Фамали ди гайбати нию хадури каанта, то есть каанта хадур, то есть хадр. Вахва это гайб. Сами биддамир, то есть то, что указывает, говорит, на аль-гайба или на хадур, назови, говорит, это дамир. Сами биддамир. بالدمير يشير إلى أن الدمير ما دل على غيبة كهو أو حضور وهو قسمان. ده أحدهما ضمير المخاطب даже نحو أنت أنت أنتم أنتم تقدر. الثاني ضمير المتكلم даже وهو أنا ونحن. И Ибн Малик продолжает, говорит, что здесь ничего трудного вообще нет. وَذَا اتصال منهما لا يبتدى ولا يلي إلا اختيارا أبدا كالياء والكاف من ابن أكرمك والياء والها من سليه ما ملك. Чем-нибудь понятно? Он говорит, здесь сейчас пойдет речь дамайр муттасиля. Дамир муттасиль, то есть муттасиль аль-лади и гойр муфасиль. Вот это тисаль минхума, то есть что такое, то есть и дал определение, то есть как нам определить, это дамир муттасиль или муфасиль. Говорит, а это что? Ма ла юбтада, то есть дамир муттасиль аль-лади ла юбтада убихи, то есть с которого не начинается речь, как ту, фаальту. То есть с него, то есть он не бывает, то есть никак впереди, то есть или каф, например, раайтука. Ты его ка раайту не можешь, то есть не самое. Почему? Потому что он сам по себе каф, вот этот ка, он дамир муттасиль. نهائيا ما لا يبتدأ به تسأل وذاتصل منه ما لا يبتدأ ولا يلي إلا اختيارا أبدا ولا يلي إلا здесь في محل نص مفعول به إلا حرف استثناء في محل نص مفعول ولا يلي إلا إلا здесь нет сам это как этот кусад лязову مفهوم ولا إلا اختيار, то есть في الاختيار то есть в обычной речи. В обычной речи дамир муттасиль никогда после или не приходит. Как, например, ма раайту илляка. Или ма саллам, нет. Или как, например, или ма что-нибудь там. Ма саллам алейхи илля ту.
Нет, ты говоришь илля ана, ма салямту алейхим, например, илля. То есть фактом то, что как об этом Ибн Акиль упомянул, то, что Аль-Кисаи разрешил. Я сказал то, что можно. И, соответственно, то есть дали на это шаа. Да? وَذِتِّسَلَ مِنْهُ مَا لَا يُبْتَدَى وَلَا يَلِي إِلَّا ихтияра, то есть филь ихтияр это в обыкновенной речи, то есть он хочет сказать то, что пришло это фи шаар, то есть фи дарурати шаар, то есть пришло то, что дамаир, муттасиля, приходит бада илля. Ну сейчас, то есть там абада, то есть абадан. Никогда, говорит. Вообще никогда. Калья и валькафи мин бни минибни акрамат. То есть ибн, то есть мин здесь этот, то есть как мин зашел здесь на вот этот аль-мисаль, то есть ибни акрамат, то есть это куса далявзу, как пример. Фильма халиджар бимин. Кальяи, а это ибни. То есть вот это яуль мутакалим, это дамир муттасиль, всегда постоянно, то есть никогда не приходит инфисалом. И аль-каф, да, говорит, аль-каф это акрамак. То есть каф, который в свою очередь фильм, то есть мабин аль-фат фильм ахалинас мафун би, он никогда не приходит мунфасу. Валья и вальха мин салихи, вот это ха, вот это сали, здесь хатаб иляль мар'a. الها ضمير متصل في مبني الكسر في محل نصب مفعول به سليه то есть خطاب إلى المرأة то есть سليه мамаль, то есть спроси у него то, чем он владеет, то есть вот это ма اسم مفصول مبني على الفتح في محل نصب مفعول به الثاني. ما ملاك ملاك это фи'л мади. То есть здесь сукун ли ажли шаар. То есть вот это, то есть алья здесь не та алья, которая там. Ибни там, то есть алья аль-мутакаллам. А здесь я аль-мухатаба. Поэтому он определил та алья, не та алья. الضمير البارز ينقسم إلى متصل ومنفصل. То есть дамир аль-бариз есть, то есть со стороны, то есть иттисаль и инфисаль, он бывает муттасиль и бывает, то есть мунфасиль, то есть да, приходит как аль-муттасиль هو الذي لا يبتدأ به, да, كالكاف من أكرمك ونحوه, то есть и потом акрамака, акрамакум, акрамакума и так далее. ولا يقع بعد إلا في الاختيار, то есть в обычной речи. Но, то есть Шейх Мухаммад внизу например, да, аджаза джамаатан минхум Ибн Анбари وقوعه بعد إلا اختيارا وعلى هذا فلا شذوذ في البيتين. То есть, ну, фактом то, что Ибн Малик, Ибн Акиль, то есть предпочли то, что фактом то, что масалих ханафия бейна нахуиин. فلا يقال ما أكرمت إلّك. Даже, но может, если его сделать только дамир мунфасиль, а это ма акрамту илля ияка. Потому что ияка уже дамир мунфасиль. Ияка на буду. وقد جاء شذوذا في الشعر كقوله في الشعر. شعر это вот это шар. А вот это здесь шиар. أعوذ برب العرش من فئة بغت علي مالي عود إلا هو ناصرون. أصلا إلا هو ناصرون.
как бы там не было это. Нам это не интересно, потому что мы, может быть, на судном дне никогда нигде не встретим. По-моему, то есть, ма алейна иза ма кунти джаратана алла юджавирана илляки. Тоже на самом деле. Поэтому то здесь Ахлюга говорит, то есть если пришло фишар, то факт в том, что те говорят, не пришло к фишар. Рука вообще не болит до сих пор, даже почесаться не могу. Вообще прям внутри кость. Вертый? Че, он дышал, что ли? Здесь надо попить. Да. На чем остановились хоть? Эти, что вы там взяли? Кого взяли? Бейты. То, что сейчас приходит. Переходим на этот, на новый этот. Там ничего трудного не было, да? وكل مدمر له البناء يجب. То есть сейчас здесь пойдет речь о том, что дамаир куллуха мабния. То есть وكل مدمر له البناء يجب ولو ما جر كلو ما نصب. То есть он хочет сказать, каким образом, и привел пример, говорит, وكل مدمر له البناء يجب. То есть يجب لكل дамаир البناء. То есть, да, яджиб, то есть, хочешь сказать, что яджибу айякуна или антакуна кулля дамаир мабния. Соседа. Валяузима джурра, каляузима нусуп. То есть ляуз, когда он в хокме джар, такой же, как он в хокме, когда он в нас, то есть не изменяется. Да? Понятно, что хочешь сказать? Вальмудмароту куллуха мабниятун, да? Ну, это, то есть, один из талилят у джумхура, это то, что лишабахиха биль-харуфи филь-джумуд. То есть, филь-джумуд, этот вид, то есть, тажбиха, ни Ибн Малик, ни Ибн Акиль не упомянули тогда, когда перечисляли мабни и так далее, то есть, как то есть, шаба аль-джумуди, как они Шейх Мухаммад говорит, «Ва кауну дамаири бихайсу ла таташаррафу ташаррафу аль-асма». То есть, это, то есть, шаба аль-джумуди, это, то есть, бихайсу ла таташаррафу ташаррафу аль-асма. Он не самый, ну, как это просто сказать. Понятно, да, что он хочет сказать? Ля таташаррафу ташаррафу аль-асма. Он говорит, وقد ذكر شرحه في هذا الموضع وجها ثانيا ده من وجوه تشبيه الدمار بالحروف وهو ما سماه بشبه الجمود ده وهو كون الضمائر بحيث لا دمائر сравнить то, что он исм, но он чем отличается, он то есть не дамаир ля таташаррафу, то есть он постоянно один и тот же у него этот вид. Не это самое. ولذلك говорит Ибн Акиль говорит, ولذلك لا تصغر ولا تثنى ولا تجمع. Да, то есть لا تصغر, то есть в противоположность исм, например, роджулун, ты можешь сделать с него тазгир руджейлун, мужичок. Или, то есть, и так далее, да, то есть, Амир, Оймир и так далее. А что касается Дамаев, то никак не получится. И говорят, то самое, то есть, как, например, Дамир Гуа, ты из него от Тасни не можешь сделать. Причем, да, то есть, другой Дамир, это Гума, отдельно, то есть, не этот. И так далее. Валя туджма, валя туджма. وإذا ثبت أنها مبنية
فمنها ما يشترك فيه الجر والنصب وهو كل ضمير نصب أو جر متصل, да, то есть это то, что у него, то есть из них вот из этих فمنها, то есть من هذه الضمائر ما يشترك فيه الجر والنصب, то есть ما يشترك فيه ضمير возвращается на ما. То есть вот в этих дамайр есть, то есть на некоторые из них заходит и джар, и насб. Вагуа, то есть вагуа возвращается на ма также. Кулю дамир насбин ауджарин муттасилин, да? Ничего тут нет. Наху акрам тука. Даже каф, например, да, здесь он же фи махалли нас мафулин бихи. И его же можно, то есть этот же каф сделать мароту бика. Здесь уже фимахалли джар. Бильба. Ва иннаху. А здесь уже фимахалли нас исму инна. Нет, не он, точнее, а то есть дамир ха, то есть ва иннаху. То есть он нас, да, ва лаху дамир ха фимахалли джар билам. даже фалькафу фи акрамтука фи маудиа насбин, то есть фи махалли насб, а фи бика фи маудин джар. Бика это пулемет на арабском. По-арабски пулемет будет бика. Ну да, по-моему, бика каф тянется. Или би тянется, бика. Ты не помнишь? По-моему, Би тянется, да, бика. Один даже Мустаф стих придумал. Ночь, когда Амдар здесь были. Как он сказал? Да, и на табик, рантарабик. Если, говорит, пулемет купишь, если не увидишь будешь своего отца. Не видишь своего отца, если пулемет купишь. وفي بيك في موضع جار даже والها في إنه في موضع نصب, потому что اسمه إنه, и في له في موضع جار, потому что он что? مجرور بلام. ومنها من هذه الضمائر ما يشترك فيه رفع ونصب والجر وهو النا. Даже это как, например, если сказать хараджна, даже здесь на фаиль, а если сказать ахраджна или ахраджана, здесь уже на фимахали нас мафулин бихи, то есть он нас вывел. Ну не сами вышли, а он нас вывел. Или, то есть, хараджа бина, то есть, и вышел вместе с нами. Тут уже надпись фи махалли джар. Лирафи смотри, маруту бика. Сможешь сделать иароб. Вот маруту бика. Там это предложение на самом верху. Ну. بأي شيء مجرور ببي
У нас тут один был такой, как Матерун Биби говорил сюда. Да. مررت في الوفاة لكا جاءوا مجنون. Ладно. Не было... Нет. Вы не проходили еще, да? Громадский не проходили. Ну, алхамдулилля. Ну, алхамдулилля, ну ты это хорошо сказал вообще. Ибн Малик продолжает говорить: وللرفع ونصب وجر نا صلاح كعرف بنا فإننا نلنا المنح. Здесь сейчас пойдет речь о том, то есть на он салихун лиррафи ونصب وجر. وللرفع ونصب وجر نا صلح, то есть صلح, да, то есть если كعرف بنا فإننا نلنا, то есть и он здесь привел все, то есть эти три примера. كعرف بنا فإننا نلنا المنح, то есть بنا جار даже, فإننا нас даже, то есть اسم إن نلنا فاعل نلنا المنح. Минах это джаму минха. Минха? Ну что, у вашей все знают, что такое минха? Нельзя, то есть получили и так далее. أي صالح لفظنا للرفع نحو نلنا ده وللنصب نحو فإننا وللجر نحو بنا. ومما يستعمل للرفع النصب والجر أيضا الياء, но у нее есть разница между то есть с на. Сейчас он Ибн Акиль об этом упомянул. وَاسْتَعْمَلُ لِلرَّفْعِ وَالنَّصْبِ وَالْجَرِّ أيضا الياء, да? فمثال الرفع نحو إدربي. даже الياء ياء المخاطبة في محل رفع فاعل إدربي. ومثال النصب نحو أكرمني, даже في محل نصب مفعول به. ومثال الجر مر بي, مر بي ده مفعول مر بي, можно би, можно бия. Это лугатани сахихатани. مر بي ده مر بي. البي حرف جر, الباء حرف جر. هو اسمه بي هذا. حرف جر ويا مجرور بدا. ده واستعمل في الثلاثة أيضا هم, да? مثال الرفع هم قائمون даже, то есть здесь مبتدا. ومثال النصب أكرمتهم даже مفعول به. ومثال الجر لهم. Да, но сейчас вот здесь Ибн Акиль объяснит разницу между на, то есть дамир на, аль-фарк байна на
وبينهم بيننا وبينهم وبين الياء بيننا وبينهم وبين الياء. وإنما لم يذكر المصنف именно упомянул на, потому что, то есть, المصنف имеется ابن مالك. إنما لم يذكر المصنف الياء وهم لأنهما لا يشبهاننا من كل وجه. لا يشبهاننا من كل وجه لأننا لا имеется تكون للرفع والنصب والجر والمعنى واحد وهي ضمير متصل في الأحوال الثلاث. То есть он ضمير متصل он ضمير еще и متصل في أحوال الثلاثة. То есть как ты его не применяй, он постоянно ضمير متصل, то есть во всех трех случаях, да, как он сказал, كأعرف بنا فإننا لنا المنح. Он везде ضمير متصل. بخلاف الياء فإنها وإن استعملت للرفع والنصب والجر فكان الضمير متصلا فكان الضمير المتصل في الأحوال الثلاثة ولم تكن بمعنى واحد في الأحوال الثلاثة. فإنها في حال الرفع للمخاطب اضربي للمخاطب جاء. وفي حالتي النصب والجر للمتكلم. на везде للمتكلم и везде متصل. То есть у него и бима'на واحد и везде متصل. А этот хоть и متصل, но معنى تختلف. То есть في حالة الرفع للمخاطب, то есть точнее сказать للمخاطبة. Видишь, здесь Шейхан тут тоже его подправил, да, говорит, وكان الأشارح أن يكون للمخاطبة إدربي ده لأن الياء في نحو إدربي ضمير المؤنثة المخاطبة ويعتذر عنه بأنه أراد الجنس. وفي حالتي النصب والجر للمتكلم ده وأما نافى في الأحوال الثلاثة للمتكلم. وكذلك هم لأنها وإن كانت بمعنى واحد في الأحوال الثلاثة ده فليست مثلنا لأنها في حالة الرفع ضمير منفصل. где пример у нас هم قائمون هم ضمير منفصل. говорит وفي حالة النصب والجر ضمير متصل. противоположность بخلاف ما فإنه متصل على كل حال. كعرف بنا فإننا لنا المنح. شو 50 минут проходит. Остановимся или что? Давай. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Большая тема, да? Да. От Дамайр факат. Только Дамайр. Да.